Всем привет! Здесь я хочу рассмотреть неисправность данного моноблока HP, который выражается в том, что спустя непродолжительное время работы он внезапно выключается. При этом, если попытаться его сразу включить, он не запустится. Приходится ждать 10-15 минут. Плюсом ко всему, имеющаяся на нем операционная система очень медленно работает. Таким образом, переустановив Windows, что не вызвало каких-либо трудностей, проверю температуру процессора с помощью утилиты AIDA. Спустя несколько минут просмотра YouTube процессор не нагревался выше 76 градусов. При этом после обновления системы я заметил, что продолжительность работы в целом немного увеличилась и составила 30 минут до 1 часа. Несмотря на более-менее допустимую температуру для данного ЦПУ, я решил заменить термоинтерфейс, в качестве которого здесь оказалась термопрокладка толщиной в полмиллиметра. Вместо нее я нанес жидкую. Сразу скажу, что это не позволило решить проблему. В ходе дальнейшей диагностики выяснилось, что блок питания выдает чуть больше 8 вольт, хотя должно быть 19,5. Поэтому воспользуюсь новым, имеющим большую мощность, при этом значение напряжения у которого находится в норме. Конечно, в данном случае это также ничего не поменяло. Интересный момент, который удалось обнаружить, это то, что если перейти в параметры экрана и здесь уменьшить яркость, то моноблок функционирует без выключения. Особенно если на нем не воспроизводить видео или какую-нибудь другую графику с частой сменой картинки. В качестве альтернативного варианта попробую подключить сторонний монитор, реализовав с него вывод изображения. Для этого на рабочем столе нажимаю правую клавишу мыши и в открывшемся меню выбираю параметры экрана. В разделе «Дисплей», опустившись чуть ниже, указываю вывод изображения на второй монитор. Протестирую, запустив в очередной раз YouTube. Спустя чуть более 10 минут моноблок все же отключился. Перейдем к аппаратной части. Разобрав вновь HP-шку, посмотрим на ее компоненты. Визуально смотрев, дефектов я не обнаружил. Но спустя некоторое время удалось выяснить, что под Wi-Fi модулем располагается микросхема, которая в процессе работы сильно греется, вследствие чего и происходит выключение. Если расположить на нее небольшой радиатор, то проблема сразу уходит. В идеале микросхему следует заменить. Но пока ждали новую, работу с минимальным уровнем подсветки заказчика устроила, и от замены неисправного элемента он отказался. На этом у меня все. Желаю вам крепкого коннекта и стабильной сети.